Добрый день. Меня зовут Владлена Личко. Это мой сын Давид. Нам три с половиной года. На сегодняшний день мы имеем диагноз пластический тетрапорез. Малыш самостоятельно не сидит, не ходит, только разговаривает. Мы проходим седьмой курс в реабилитационном центре имени Козявкина. Это наш седьмой курс по счету. Хочу сказать, что сразу после нескольких дней начала лечения мы увидели улучшение в состоянии ребенка. У нас снизился тонус в ручках и в ножках, улучшилось психоэмоциональное состояние, ребенок стал более активен, более подвижен, улучшилась моторика, мелкая моторика. Наши занятия начинаются в 8 утра и продолжается до 11.45. Далее мы имеем обед и время на сон. После обеда у нас есть еще один час занятий от От себя лично, от всех деток, которые проходят лечение в Международном центре имени Козявкина. Хотим сказать огромное спасибо всему персоналу за профессионализм, за отдачу своей работе. Пожелайте всем успеха, здоровья вам и вашим.